Можно я сделаю глоток вина? Конечно. Спасибо. Не работает? Это все бесполезная трата уже не усилий. Это все бесполезная трата уже не усилий. Тембр надо выхватить. Это все бесполезная трата уже не усилий. Бесполезная трата уже не усилий. И не трата уже, а отдача последних долгов. Я как будто бы умираю с моей Россией. И никак не смирюсь слишком, видимо, без долгов. Чтобы так вот отдать все, что есть этой погони сраной, расчленяющей тело ее, словно тело мое. Странно это весьма, впрочем, сам я не менее странный. И не мне уж пенять на разлившуюся гнилье, будто канализацию вывернуло наизнанку, и в дерьме утопает вонючий прогнивший мирок. И взирая на все это, надо еще осанку соблюсти, еще уйму всяких морок. И чего, за каким? Все равно ведь все катится к черту. Все давно за чертой, за которой нет места теплу. Не ебите вот только мозги звездочету. И волхву, пока он грустно смотрит на вашу толпу. Пока он терпит вас, безразличных ублюдков эпохи. Они перетирают истерикой в порошок. Боги, это не важно, хоть бляди, хоть боги. Я себе и царек, и бледенок, и главный божок.
Я себе и царек, и бледенок, и главный божок. Божок! И царек, и бледенок, и главный божок.